Группа, всем привет! Скидываю вот небольшое видео, может кому пригодится. Недавно появился стук под балкой где-то. Думаю, да что за стук? Не дает покоя. Тормозишь, стучит, трогаешься, тук-тук, как будто где-то в балке что-то. А сейчас двигатель по пути разбираю, меняю. И вот обнаружил, смотрите, вот эти болты. Вот, оказывается, открутились. Оказывается, обои причем. И вот за счет этого и был стук под кабиной, глухой стук. Тык-дык, тык-дык, трогаешься, бьет. Тормознешь, бьет. Оказывается, вот причина стука. Может кому пригодится в жизни. Вспомните меня. Как только появился стук, сразу лезьте вот сюда. Смотрите, видите, шайбочка крутится. Вот такие вот дела.